Производство кинокомпании «Маркус Фильм». На выходных я доставал папку и очень сильно его мучил. Он верещал, как девчонка, хотя выглядит как настоящий мужик. У него очень много татуировок на теле. И да, потом он меня мучил и верещал уже, как девчонка я. И знаете что, у меня тоже, оказывается, есть татуировка у писюна. Потом пришлось собрать все постельное белье и засовывать его в стиральную машину. Потому что я в очередной раз доехался до Тоси, и она все обоссала. Пиздюлей получили мы оба. Эх, ну все, адьос, амигос, аривидерчас.